Дівчата, руки це наш основний вами помічник. І дивлячись на них, ми можемо з'ясувати наскільки ретельна жінка за собою доглядає. Можемо також дізнатися, чи є якісь проблеми зі здоров'ям, і навіть з'ясувати, скільки років жінці. Ну що ж, за руками потрібно доглядати ретельно, особливо в зимовий період. Про це ми сьогодні й будемо розмовляти з нашим постійним експертом, сніданково-вихідного, лікарем косметологом Іриною Медведєвою. Добрий ранок, Кірочка. Доброго Добре, утра, Валюша. Звісно, руки це показатель та візитна карточка. можуть розказати. о состоянии здоровья, о возрасте, они требуют ухода. И зимой это особенный уход. Потому что мороз, потому что он нарушает кожу на руках. Но прежде чем говорить о том, как нам ухаживать за кожей рук зимой, давай мы посмотрим, а в чем же опасность холода, угу. что мороз может сделать с нашей кожей. И какие проблемы могут возникнуть. И найти? какие проблемы могут возникнуть. Ходим, а здесь так, здесь мы ручки маять будто нижнюю, потому что мы ручками обнимаем у наших деток, и наших человек. Да, конечно. Что я хотела бы, с чего бы я хотела начать? Традиционный рисунок строения нашей кожи. Удивительная штука, но на руках у нас кожа устроена немножечко иначе. Эпидермис. Очень тоненький, особенно на тыле кистей. А вот на ладонях он, он очень толстый, потому что руками мы все время работаем. Только на подошвах более толстый эпидермис. Mm -hmm. Вот. Подкожно-жировой клетчатки очень мало. Есть, конечно, отдельные женщины, у которых чудные пухлые ручки. Но это повезло далеко не всем. <laughs> И самое интересное, что здесь. Сальных желез, где они у нас? Вот они у нас, сальные железы. Сальных желез на кистях намного меньше, чем, например, на носу. Поэтому мы не, как мы можем видеть блестящий нос у кого-то, да, но мы никогда ни у кого не увидим блестящий блестящие руки. руки, это руки мерзнуть. Блестящий. Значит, сальных желез меньше по количеству угу. и они меньше по размеру. Они все-таки выделяют кожное сало, но в значительно меньших э, объемах. Само через то у нас руки сухощие, означает нежно покатать Да, зазвичай, да. Ніж, да. Совершенно верно. Какие же проблемы может возникнуть в за с роками? Так вот зимой. Нарушается водно-липидная мантия кожи, сужаются сосуды поверхностные. Угу. Что у нас первое мерзнет, когда мы выходим на улицу? Про руки, кончики пальцев. Вот, кожа становится суше, и мы имеем дело, во-первых, во с обветренными руками, угу. во-вторых, мы имеем дело с сухой очень кожей, шелушащейся. Вот у нас обветренные руки, таким образом кожа выглядит. Мы можем, выглядеть, мы можем видеть еще цыпки у детей. Угу. Они пошли лепить снежную бабу, они играют в снежки они забыли одеть варежки, и у них формируются буквально вот такие вот сухие корочки, которые трес, могут трескаться, из них может даже кровь сочиться. То есть это вот такие э, вогнища запаления, совершенно а, правильно. Даже с ранками, открытыми киинами, которые трапляются вот тут, на ручках. Да. Ну и у летних людей это можно встретить, да. и у детей, потому что они, наоборот, ставятся в зимку и снимают рукавички. Совершенно правильно. Кроме того, могут образовываться трещины, очень у -у -у. неприятные трещины на пальчиках, где скажем, на суставных поверхностях образуются очень болезненные, очень неприятные сухие трещины, и мы это можем увидеть, знаешь, когда? <свеч> когда? когда мы надеваем колготки. <свеч> Точно! Як к тильке жинка панчухи и разумеешь, что руки чепляются <свеч> постоянно за них, это, наверное, и есть тот сигнал, когда мы должны понимать, что все нашим ручкам нужна реанимация. Давай ну ще ж поговоримо о том, як ми будемо це робити. Звичайно, отже, дівчата, якщо побачили, що ваша шкіра суха, потріскалася, з'явилися ось такі запалення або навіть великі тріщини, знаєте, нам потрібно їх рятувати. Як рятувати і що потрібно для цього робити, поговоримо прямо зараз. Пропоную, пропоную тут почати нашу розмову з того, що зазвичай і, і дуже часто ми що робимо, мы руки. Чи є якісь особливості в миттях руках саме в зимовий період? Ну, звісно, ми знаходимося, слава Богу на такій стадії коли питання гігієни вже даже не обсуждаються. Ми вернулись додому, ми помили руки, ми вийшли з туалетної кімнати, ми помили руки, ми садимося за стол. А ти помила руки? Спросите ви у своего малыша или девочки, своей доченьки, да? А ще серветки, ми постійно Вытираемый, вытираемый боремся с теми микробами. Конечно, нужно мыть руки обязательно. Но зимой есть некоторые нюансы. Во-первых, температура воды, которой мы моем руки, она не должна быть ни холодной, мы не добавим очков тому морозу, который был у нас mm -hmm. на улице, да? Она не должна быть горячей, потому что она смоет остатки водно-липидной мантии mm -hmm. и пересушит руки еще больше. Это должна быть вода комнатной температуры. Это первый нюанс. Це, вот, я часто бываю, что я прохожу до дома и в моны руки з замерзают, я, например, бавлюсь с детьми на улице, и что я роблю? Я под горячую воду ставлю руки и грею, мне так приятно. То есть моя помылка в том, что я постейно с Они, они стану, кожа становятся более сухой, более того, вы таким образом даете дополнительный какой-то удар по сосудам. Вот угу. только что было холодно, сейчас стало очень жарко. Ну, в общем, это может отозваться в будущем. Девчата, зауважьте, в зимку мы не мыем горячей водою руки, а мыем мы водой в температуры, або температуры тела, відповідно, чтобы не сбывать да? э, ну, то и те прашарочки жира, у нас есть природные на руках. зачем чим мы, мы мыем руки? Вот. Теперь о мыли. Угу. Мыло это всегда щелочь, как бы мы, чтобы не говорили, да, хозяйственное это мыло это максимально агрессивная щелочь, но мы используем Нежные, мягкие сорта мыла, которые содержат в себе увлажняющие компоненты, которые содержат в себе растительные масла. И предпочтение мы очень часто отдаем гелеобразному мылу. Угу. Действительно, оно меньше повреждает кожный покров, оно прекрасно смывает все загрязнения, но есть один нюанс. Оно легко наносится, оно легко мылится, но оно трудно смывается. Угу. Мы сейчас экономим воду, мы спешим, мы только раз-два и побежали. Если мыло остается у нас на руках, это дополнительный фактор разрушения, это дополнительный фактор, который вызывает сухость кожи. Поэтому не поленимся угу. и смоем его как положено. Отже, але вибираємо рідке мило, і в цьому рідкому милі потрібно звернути увагу на якісь конкретні інгредієнти, да, там, там просто пишуться увлажняючі фактори, угу. Там повинні до, бути растительні масла, там повинні бути ефірні масла, наприклад, лаванди, чайного дерева. Ну що ж, дівчата, якщо обираєте мило для рук, для своєї родини і для себе, зверніть увагу на е, ті компоненти, які входять до складу. Мають бути зволожуючі компоненти, обов'язково рослинні олії, які будуть додатково змащувати ваші ручки і захищати їх. Що має бути наступним? кроком? Слідуючий шаг це у нас, звісно ж, защитний і питательний або увлажняючий крем, в залежності від ситуації. Ситуація у нас зима. От що має бути в нашому кремі обов'язково? В нашем креме обязательно должны быть растительные масла. Uh -huh. Теперь это карите, это кокосовое масло, о котором мы говорили, это масло ши, это масло макадамии ореха. Они а содержат... шипшины, мы казалось. Это прекрасно масло шиповника, uh -huh. конечно. Вот туда должны вла... входить увлажняющие компоненты, такие как гиалуроновая кислота, коллаген, эластин. Но эти кремы могут иметь немножко разную текстуру. Если мы м пришли с улицы, помыли руки, нам нужен больше увлажняющий крем легкий, который моментально впитается. Если мы выходим на улицу, uh -huh. мы должны нанести защитный крем. Причем мы должны нанести его не прямо перед выходом на улицу, потому что вот эти увлажняющие компоненты могут вызвать дополнительное ознобление. Они еще не успели впитаться, как следует. И он замазнут на улице. Нам нужно нанести этот крем защитный. Его еще называют: знаешь, как его называют защитные рукавички. Uh -huh. а, минут за 20-30 за до выхода на улицу. А если мы. Ухаживаем за кожей лица вечером, то, конечно, нам нужен более питательный крем. У нас есть время, пока эти жирные, этот жирный кремик впитается, и у нас будет хорошее состояние кожи рук. Тобто ввечері ми використаємо більш жирний крем. Да. З ним лягаємо спадки вже ручками. Ми нічого не беремо, наші ручки відпочивають. Да. А зранку ми наносимо крем за 20 хвилин до виходу. і Він має бути дорожки легшої текстури. Совершенно ну а взагалі має пораду для вас особисто. Нехай крем у вас знаходиться ну, падрукою да. Да, да в сумочці, в машині. Якщо ви їдете в машину, в офісі на вашому робочому mm -hmm. місці обов'язково в ванні помили ручки, змастили кремом. Совершенно верно. Дальше мы говорим о каких-то экстренных таких вот средствах, которые имеют общее название регенерирующие, uh -huh. то есть средства, восстанавливающие поврежденную морозом кожу. На первом месте я бы назвала кремы, которые содержат пантенол, uh -huh. потому что это комплекс витаминов В. Он великолепно восстанавливает и заживляет трещинки, любую сухость и так далее и тому подобное. И здесь я повторюсь: но тем не менее здесь те же самые растительные масла, питательные компоненты. Норкове масло раніше uh -huh. були зуміки норкове, є такий норковий. норковий крем. Вот який прекрасно восстанавливает повреждену кожу рук. Але враховуючи те, що пантанол є, наприклад, в аптеці в чистому вигляді. Він є в аптечці, напевно, кожної uh -huh. мами, тому що ми його використовуємо. Там, при опіках, якихось сонячних чи да. навіть термічних. І В даному випадку, якщо ми розбираємо тему рук, ми можемо чистий пантенол навіть, нанести на ручки. Просто чистого пантенола недостатньо uh -huh. для рук. Хочеться ще чогось більш питательного. Тобто буде... Ми його да. кладемо знизу, а наверх покриваємо кремом. Да. Яка має бути різниця в часі? Між пантенолом і кремом? Ніякої різниці. Ви нанесли пантенол, розмасірували його і одразу нанесли крем. Отже, девчата, додайте, будь ласка, до своих корыстных еще нечий смазывать ручки пантенолом, Он будет додатково и все дребни, травмы и трещинки на ваших ручках, тогда они будут еще больше нежными. Я хотела бы сказать несколько слов о специальном уходе, uh -huh. который мы не будем делать каждый день, но с помощью которого мы сделаем кожу на наших кистях просто волшебной. Очень простой рецепт. Ну, мы это вспомним... Что, маски для рук? Это маски для рук. Класс, это давай. Это маски для рук, причем основой этих масок является замечательный, прекрасный овощ, который называем картофель. Фантастика. Девчата, меньше есть картофель, чтобы были стрункими, а больше мы делаем маски себе на обличье и на руки. Но есть нюанс. Если на первый, на первый план выступает краснота как проблема uh -huh. от мороза руки краснеют как у, у как у гуся лапки получается да что нам делать Идеально подходит маска из сырого тертого картофеля. Ага. На мелкой терочке, на которой вы делаете деруны. Ага, то есть она такая, что соломочка, не -не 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 -не. а та, что На меленькой терке вы натираете картофелину. В эту массу вы можно добавить немножко э, пшеничной муки или муки из овсяных хлопьев. Это для того, чтобы створить густоту. Или изумительно совершенно мука из рисовых отрубей. Ага. Так, вы добавляете туда чуть-чуть теплого молочка и погружаете туда ваши Натруженные немножко красненькие ручки, <minority�� SMIL când apliansHiśmy> да, на 15-20 минут. После этого, это холодная маска, подчеркиваю еще раз. Под... А картофель с холодильника, а комнатной температуры? Ну, напомню, краще комнатная Я думаю, все-таки лучше, чтобы их потому что это же мороз. Вот, мы через 15-20 минут комнатной температуры водичкой смыли, крем жирненький нанесли, питательный для рук, перчатки катоновые одели, и мы уже в постели читаем роман. Фантастика. Все, ручки у нас потресканы. Если, это если красные руки. А, а если они ручки? у нас потресканы, если они у нас сухие, мы сделаем пюре, жиденькое пюре из картошечки. Uh -huh. Добавим туда сливки, добавим <laughs> туда яичный желток. Можем добавить туда, изумительно, если мы добавим туда чайную ложечку шиповникового масла. И погрузим наши руки уже в эту теплую... Приятною маску, теж на 15-20 хвилин. Вот, и после этого ви її смиваєте. опять жирний кремчик, і опять перчатки, і опять сказка. Дівчата а знову ж таки Ірина Ванівна відкрила всі секрети, як берегти свої ручки, щоб вони завжди були ніжними. А нехай дотики від ваших ручок завжди будуть приємними. Дякую вам за пораду. Ну а далі не дивіться в сніданок. Вихідний продовжується.